Однажды в сумерках и на исходе лета я в лес зашел. Тропинка вправо повела потом налево, и вот я в чаще. Тумана не предвиделось, он по утрам обычно в долинах растекается кисельно-белый, как пар от теплой речки, когда внезапно день садится разгоряченным солнцем удаляясь. Иду, удивляюсь, как будто сумрак серый идет навстречу, смелый свой следующий шаг. Ступаю осторожно, я в папоротник воткнулся взглядом. Ажурный куст сиял роскошной изумрудной вязью. На нем покоился и желтый лист осины, сорвавшийся, опережая осень, со звенящих веток. Рябины олели ягоды, и вдалеке шумел автомобильный гул большого города. И бездорожье лесное ошеломило резкой тишиною. И где-то в грязи прошедшего дождя шуршали ежики, лесные мыши покидали норки, и расцветал лиловыми цветами куст папоротника у мелкой горки. Туман сгущался, или это были тени, неуловимые, метались среди стволов, невидимые глазу, но зреньем боковым я уловил и легкий смех, и шелест нежных крыльев, и сахарную пудрой на вкус вдруг показалась паутины нить, сплелись обрывки сна, и дивный голос прошептал: «Бери! Взгляни на папоротника круг. Раскрылся, милый, ступай туда и забери подарок, друг. И не посмей забыть о правиле весной и отдарить. Кража грех, если берешь без спроса. Держи карман пошире, нальем тебе семян, и станешь невидимкой. След вслед любви своей пойдешь, и в мире человеческом тропинкой эльфийские следы покажутся. На блюде раскинь ты эти семена от папоротника, придя домой, и посыпай ступни волшебным порошком из тех семян. Иной покажется привычная реальность и магия полуночного леса с тобой останется, а с нею Оберон и легкие эльфийские невесты».